назад президент Федерации баскетбола города Измаила Григорий Михайлович Корчакин и президент Федерации Одесской области Горбатко договорились о том, что необходима организация подобного турнира. В этом году в апреле месяце распоряжением городского головы была создана, был создан оргкомитет турнира Волны Дуная. Вот в течение двух месяцев была подготовительная работа Дали на турнир больше иностранных команд должны были быть команды из Сербии и Болгарии, но по объективным причинам команды не смогли быть. Мы узнали об этом в очень сжатые сроки и поэтому возникла идея организовать команду Украины номер два. Поэтому турнир состоялся, присутствуют две команды украинские, команда Молдовы и команда. Мы все присутствовали. Я думаю, что эта добрая традиция должна в городе Измаиле продолжаться. Считаю, что первый турнир не его такого, а уже игры, которые состоятся в эти дни, покажут результаты. И в